Стихотворение, посвященное другу моего детства, с эпиграфом из Бориса Слуцкого. Готовились в пророки, товарищи мои. Никто не припомнит реалий, никто не признает тебя. Запиленное пасакалье, собачья все это возня. Теперь только я и припомню рогатку твою, твой мопед и неоперенное чудо в разрыве непрожитых бед. Теперь только я и признаю о другом дворовом пацане мерцание долины, откуда уже не вернуться тебе.